Здравствуйте! Прямо за мной сейчас Акерманская крепость, одна из главных достопримечательностей Южной Украины, самая крупная крепость Украины и одна из крупнейших крепостей Европы. И мы с вами попробуем посмотреть, что там внутри. Добро пожаловать! Самая старая часть крепости называется Цитадель, именно ее мы видим на экране, и она была построена генуэзцами в XIII веке, носила на тот момент название Монкастро. Эти земли входили в состав Золотой Орды, но генуэзцы договорились с ханами, что это будут их земли, потому что место расположения было замечательное, прямо на берегу лимана, который впадал в Черное море. И с точки зрения торговли это место было, конечно же, идеальным. Цвет стен этой крепости был полностью белым, потому что построена она была из белого известняка, и в последующих названиях этой крепости так или иначе было отображено слово «белый». Фактически все языки, она называлась Акерман одно время, сегодня она называется Белгород-Днестровский, также она носила румынское название, но там присутствовало слово «белый» во всех вариантах. Сейчас мы с вами стоим на стене крепости, и прямо за мной центр города Белгород-Днестровский. Ну и, собственно, это одна из внутренних частей крепости. Сама крепость намного больше и состоит из нескольких таких отсеков. И прямо отсюда, из бойниц этой части, открывается вид на Белгород-Днестровский лиман. Удачное месторасположение крепости сделало ее привлекательным и для следующих владельцев, потому что генуэзцы из-за опасности, которая представляла собой Османская империя на тот момент, они покинули крепость, не стали делать ее именно своей цитаделью. Им на смену пришли литовцы, потом это стала крепость, принадлежащая Молдавскому княжеству, и постоянная борьба в конце концов привела к тому, что крепость вошла в состав Османской империи и стала именно турецкой цитаделью. Здесь построили мечеть, и ее минарет сохранился в внешней части крепости. Сама крепость сегодня состоит из 3 частей, но раньше она состояла из 4 частей. Цитадель, площадь гарнизонная, площадь жилая, и раньше была еще площадь, которая купеческая, где размещался рынок. Место расположения крепости было настолько удачным, что в средних веках, в 15 веке, это стало мегаполисом, и вот именно здесь, в нынешнем городе Белгород-Днестровский, на тот момент проживало около 20 тысяч человек. Для 15 века это, конечно же, огромный город, и сложно его сравнить с другими городами Украины. Вот здесь мы сейчас на экране видим белые стены, и это та часть башни цитадели, которая сохранилась немножко хуже по сравнению с другими. У нее открытая крыша, например. Для того, чтобы полностью восстановить историю крепости, здесь проходят археологические раскопки. Сама крепость стала заповедником после Второй мировой войны, и потихоньку она начала реконструироваться. Реконструируется она и сейчас. Стена, которая выходит к лиману, уже была восстановлена полностью. А вот в противоположной части, которая ближе к городу, мы видим, еще идут исследования. Вот так выглядел фундамент жилого дома в то время. И, собственно, сам жилой дом, сами постройки, они были снесены в тот момент, когда крепость меняла свое назначение. И тоже мы можем видеть стену, которая еще не прошла через реконструкцию. Вот примерно так они выглядели, эти стены, например, 80 лет тому назад. Кроме средневековых вещей, во время археологических раскопок здесь находят довольно много античных предметов. Вы видите ручки амфор и стенки амфор. Это потому, что именно рядом с крепостью, именно на этом месте также располагался античный город Тира. Древние греки жили на территории Северного Причерноморья. Здесь было несколько греческих колоний, которые сегодня на территории современной Украины тоже их остатки остались. И мы видим очень много следов античных. Сейчас они представляют собой интерес больше научный, потому что от самого города остались только незначительные фундаменты.
перед входом в крепость можно увидеть памятный знак и можно увидеть часть этих фундаментов, но, к сожалению, она довольно-таки в траве, и если вы не исследователь, то главной достопримечательностью все-таки будет крепость и то, что внутри самой крепости. Поскольку это историко-архитектурный заповедник, исторических реконструкций довольно много бывает, исторические фестивали. Когда мы там были, то увидели, например, лучников, можно посмотреть на танцы, реконструкцию танцев, взять мастер-класс или послушать музыку, например, античную или старую. Лучше всего приезжать в крепость летом, когда очень хорошая природа, и если вы поедете в Одессу, а Одесса это один из главнейших туристических городов Украины сегодня, наряду со Львовом и с Киевом, то стоит взять экскурсию и приехать сюда. Особенно зрелищно крепость выглядит с самого лимана, там есть специальные прогулочные катера, которые прокатят вас по лиману, и вы посмотрите со стороны больше такой морской на саму цитадель. И это очень красивое зрелище. Ну и просто погулять по крепости, зайти, это тоже довольно приятно. Если вы были в крепости, делитесь своими впечатлениями в комментарии, возможно, советами, что вам понравилось или, может быть, не понравилось. Спасибо большое за внимание, ждем в гости. Это был наш сегодняшний эпизод. Спасибо за просмотр и удачи в изучении русского языка. Встретимся в следующий раз.